2,42 идет. Ага, видите, да? Оп, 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 оп. А это все, знаешь что? Это все это... Далеко от Видного? Как тебе сказать? Есть. Так, тебе надо быстренько на свою фирму объехать. А кто виноват? Вот этот? Вот это да. Да, еще три машины. Да? Да, да. Да нахуй, едешь, блин. Но вдруг усекло, звонит от смертельно побледнела эта странная девушка. Спасибо. Блять, чё за мудак, ёб твою мать. Ёб. Ну и чё он ебанулся? Как так со второй полосы нахуй поворачивать? Охуеть! Нихуя он ебанутый. Стойте, вылази, Денис, вылези! Ты чё, стой! Чё? Чё случилось? Они тоже там, блядь?
Опа, все, Сереж, на... Ой, нахуй. Нихуя. Хочет, наверное. Да, ну, не знаю, что она хочет. Вероника поднялась и говорю, Вероничка, погуляешь с ней? Это было? Оба, есть. Пиздец. Пиздец. Это как так? Ну вот это виноват. 605. А это Офигеть. 600, успокойся. Да не, зафиксирую. А что такое? Авария, вон. Он в кувет улетел. Девка за рулем. Скорую вызывай. Она откинулась аж. Вызывай скорую. Давай я вызову скорую. Вызывай. Какой перекресток? Дзержинского, Мур... Ёб твою мать. Приехали.